Всем привет, дорогие друзья! И сегодня я хотела поговорить на свою любимую тему и самую непопулярную тему в христианстве. Это тема последних времен. И вы знаете, то, что творится вообще сейчас с церквями в Европе, я слежу за этими событиями не потому, что я как бы хочу покритиковать кого-то, но просто мы должны знать, что происходит сейчас в мире, да. И во многих городах, во многих странах церкви пустые, потому что люди боятся из-за вирусов, они боятся ходить в церкви, а священники боятся служить. И вы знаете, все это мне напомнило слова Иисуса, который сказал про мерзость запустения. Это как такой начальный этап вот этого процесса мерзости запустения, да, и когда люди из-за того, что бушует вот этот вот страх, из-за того, что людям даже, ну, я слышала, что в корейских церквях там запрещают священникам, там запрещают служителям общаться с больными людьми. И никогда такого не было, дорогие, никогда не было такого. Во время бомбежек, во время войн церковь, она всегда оставалась активной. Когда были эпидемии оспы, люди церковные, они находились среди этих больных, да, кто-то заражался, кто-то умирал, но они тем самым свидетельствовали своей жизнью о Христе. И тому, что есть что-то большее, мы не боимся умереть, и есть что-то большее, поэтому мы здесь находимся. И вы знаете, еще раз, смотря на это все, я понимаю, что сейчас реально последнее время. Не просто, как, знаете, оно было 2000 лет назад, сейчас реально последнее время. И сейчас очень важно бодрствовать, очень важно следить за тем, что происходит в мире. Очень важно следить за тем, что происходит в церкви, потому что я читаю вот эту книгу, да, я не придумываю что-то, и здесь написано, что восстанут лжехристы и лжепророки, дадут великие знамения и чудеса, чтобы прельстить, если возможно, избранных. И это очень страшно, дорогие, то, что все это будет происходить, и все это сейчас только в процессе. Мы сейчас видим совсем небольшой залог того, чего будем видеть в будущем. И вы можете сами потом перечитать 24 главу от Матфея. Это глава, которая говорит нам о том, что будет в последнее время. И на самом деле то, что сейчас происходит, это очень охладевает любовь во многих людях. И многие люди, они настолько погрязли в комфорте, настолько просто, что их любовь, она уже давным-давно охладела, и не осталось ничего более для этого. И поэтому очень призываю всех бодрствовать, призываю всех смотреть по сторонам, смотреть даже те же новости. Я тоже начала их смотреть, я читаю, я хочу понимать, что происходит в этом мире. Я не хочу, как бы, знаете, говорить: о, у меня сегодня позитивное мышление, и я больше не смотрю никаких новостей, чтобы не расстраиваться. Ну, это бред, вот бред, если честно. И нам важно понимать, что происходит в мире, нам важно иметь Дух Христов, потому что много сейчас, я уже не побоюсь на сегодня сказать эти слова, много чего в христианстве сейчас вообще не от Христа, вообще не от Бога и вообще не христианского. И поэтому, дорогие, будьте внимательны, что происходит, потому что церкви закрываются. Вот я вот в сторис выложила то, что священников католических их посадили в тюрьму за то, что они за то, что они нарушили правила и провели богослужение. И это и есть мерзость запустения, начало ее. И есть в Ветхом Завете, я сейчас не вспомню местописание, но есть там такие слова о том, что осквернится Дом Божий. И это очень страшно, дорогие, это очень страшно, когда люди исповедуют что-то, но они этим не живут. И
когда происходят вот эти вещи, когда оскверняется то, что называлось христианским, когда вообще меняются, ну, когда, грубо говоря, банально черное называют белым, а белое черным. И как бы, а люди, знаете, вот мы, это же все, опять повторюсь, в каком-то видео я говорила, это все очень-очень-очень постепенно, да, происходит. То есть нет такого, что вот пришел дьявол тебе и говорит: поклонись мне, ты как бы любишь Иисуса, служишь ему, а он нет. Это происходит все медленно, эти замещения каких-то понятий, да, то есть если для нас еще пока, я вам скажу так, для нас еще дико читать вот эти все новости, которые там пишут то, что священники, гомосексуалисты, они мало того, что не сами гомосексуалисты, они венчают от имени Бога такие же дорогие. Бог вот в этом слове, он вообще все, собственно говоря, сказал, что он считает приемлемым, что нет. И это реально мерзость перед Господом. И для нас пока еще это диковато, слава Господу. Но мы же знаем, что может сейчас пройти 20 лет, и для нас это тоже станет нормой. Для нас это тоже станет нормой, друзья, потому что все для, как бы для Европы, для Америки это тоже было... Хотела плохое слово сказать, не буду. Это тоже было возмутительно. Люди возмущались. Но сейчас многие уже не видят в этом ничего такого. Многие не понимают. Самое страшное — не понимать, что ты в заблуждении. Потому что ты уже настолько давно не слышал Бога в своем сердце, что тебя вот эти вот сладкие, как в Евангелии написано, сладкие речи, они просто убаюкивают тебя, твой дух, твои уши, и ты постепенно засыпаешь, твоя совесть, она становится прожженной, и ты уже не понимаешь, где добро, где зло. Друзья, и этих вещей, они будут только увеличиваться, потому что об этом говорит Писание. И пробуждение, оно всегда, все ждут пробуждения, дорогие, но пробуждение, оно всегда происходит с какими-то, ну, так сказать, катаклизмами человеческими. Оно не приходит просто потому, что вот нам скучно, да, вот мы как западные христиане, нам скучно, мы уже вот не знаем, в какую церковь сходить, какой воршип послушать, там вот, ну, кто-то сфальшивил, и нам скучно, и нам нужно пробуждение. Нет, пробуждение, оно всегда происходит на какой-то либо после войны, либо до войны, либо во время войны, либо вот какие-то тяжелые, как бы, человеческие условия, когда, ну, попадают, да, в церковь, тяжелые условия, в гонение или что-то еще, и церковь как будто оживает. Я не устану говорить, что комфорт убивает христианство. И, к сожалению, на Западе это и начало происходить. Дорогие, вы никогда не увидите в странах, где есть гонения, такого ужаса, который есть у нас. Там люди либо верят, либо они не верят вообще. И они как бы понимают, что либо так, у них выбора нету, у них нету времени на эту игру, да, игру в церковь, игру в христианство. И мне хочется еще раз в очередной 157-й прочитать это местописание, которое адресовано к церкви в Ладикии. Эта церковь в этот период, она адресована нам, мы живем в этом периоде. Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. Если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, а не горяч, не холоден, то я изверну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь: я богат, разбогател, и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен, и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Вы знаете, друзья, я вам скажу, что при всей материальной составляющей в наших церквях, в наших жизнях, вполне возможно, ну, да, будем говорить, да, о каждом человеке, вполне возможно, что мы предстоим перед Господом вот в таком вот состоянии, в состоянии того, что мы нищие, несчастные, слепые и наги. И того, что нам кажется, что мы христиане, но на самом деле у нас вообще может не быть ничего христианского, кроме хождения в церковь по воскресеньям.
А христианство — это не хождение в церковь по воскресеньям, это образ жизни, когда я говорю: я ученик Христа, и я следую за Ним, куда бы Он меня ни позвал. И здесь Иисус дает совет, как выйти. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазную мазь помажь глаза твои, чтобы видеть. Друзья, нам сегодня нужна эта глазная мазь. Нам сегодня нужно молиться о том, чтобы Господь открывал наши глаза, и чтобы мы могли видеть в духе, чтобы мы могли видеть духовный мир, чтобы мы могли просто видеть вещи, как они есть на самом деле. Не просто, что нам как бы дают, и мы едим это, извините меня за такое, да, как бы грубое выражение, но мы должны понимать, что за этим стоит. Иисус ли стоит или нет. И нам нужна это золото, которое огнем очищено, нам нужно где-то даже пострадать. И я понимаю, что это такая же часть христианства, как и любовь Господа. То есть многие, знаете, вот многие говорят только мир, мир, и тоже Писание об этом говорит, что если твой, ну, как бы, ты слышишь такое послание, что только любовь, только все хорошо, то это лжепослание, потому что в Господе есть как суд, так и милость, как есть какое-то вот что-то, это как две рельсы, по которым мы должны идти, страх Божий и любовь. И если нет чего-то одного, то все, это перекос. Друзья, хочется просто сегодня сказать, чтобы каждый был внимателен к тому, что происходит в его жизни. Чтобы, как вот в слове написано, да, чтобы мы судили сами себя, для того, чтобы нас не осудил Господь. Судите сегодня сами себя, смотрите на ваши пути, куда вы идете, к чему вы стремитесь. Что вы делаете? Слышите ли вы голос Бога? Кто направляет ваши пути? Потому что я могу так сказать, что если вы просто приходите в воскресенье посидеть в церкви, ну, возможно, что вы и не христиане, потому что Иисус говорит, что мы царственное священство, мы все священники, и мы все должны служить. Не просто там, знаете, как у нас есть вот какие-то штампы, да, там группа прославления и пасторство, все. Нет, мы должны служить там, куда нас ставит на это Господь. Но важно слышать Его голос, важно слышать этот голос, важно молиться о том, чтобы иметь мудрость в эти последние тяжелые времена. Друзья, а эти времена уже сейчас начинаются. Посмотрите, что происходит в Италии, в Европе с этим коронавирусом, что все магазины закрыты, люди никуда не выходят, и уже кинотеатры стоят пустые, все стоит пустые. Людям ничего не нужно, они просто цепляются за, как бы, грубо говоря, да, шанс выжить. И очень шаток наш мир, и нам сегодня кажется, что мы вот живем в России, что все, как бы мы еще там 100 лет проживем, на самом деле мы не знаем, что будет завтра, когда мы проснемся. Возможно, мы проснемся завтра, а нам скажут: ребята, началась война. Возможно, мы проснемся завтра, нам скажут: ребята, начался экономический кризис, вам нечего есть. И люди, как звери, прости Господи, побегут в магазины и начнут просто убивать друг друга за пачку гречки, как это было в военное время. И поэтому этот мир и безопасность, они очень ложные. И, я говорю это к тому, что сейчас в благоприятное время, это время слышать Бога, читать Его Слово, узнавать Его, потому что, я скажу, может быть, кто-то скажет: почему ты берешь на себя такую смелость, говорит, потому что об этом говорит Писание. Если у вас этого не будет, вы не устоите в это тяжелое время. Вас просто снесет этим потоком этих тяжестей, если даже сейчас люди уходят от Бога, потому что, не знаю, там их обидел кто-то, или, я не знаю, там, еще какие-то такие мелкие причины, но это такой бред, это бред. Извините, я тоже буду говорить сегодня вот так, у меня сегодня такое настроение и такое состояние духа, что Господь, Он как будто вот сейчас, знаете, Он как будто хочет разбудить, как будто это
вот такой вот последний момент проснуться. Если вы не проснетесь сейчас, уже, возможно, будет очень поздно, друзья. Не думайте, что всегда будет все спокойно, что всегда мы будем просыпаться в теплой кроватке, брать чашечку кофе и ехать в церковь, да, пребывать в прекрасном прославлении. Возможно, скоро церкви закроют и вообще не останется воршип культуры. Ну, я образно, да, говорю, что не делайте себе идолов, не делайте для себя каких-то богов, не упивайтесь этим комфортом, потому что комфорт — это враг. И вот враг христианства. И вот Мисти Эдвардс, у нее классная книжка есть «В чем смысл?». Это одна из моих любимых книг. И вот она говорит там о том, что в наше христианское время один из больших вызовов для христиан — это придерживаться образа жизни, молитвы и поста. И когда мы постимся, естественно, не для того, чтобы заслужить что-то, не для того, чтобы завоевать благоволение Господа, но для того, чтобы вместить больше Господа в себя, для того, чтобы четче и лучше видеть, и для того, чтобы четче услышать Бога. И для нашей плоти это вызов. Это как вот, знаете, такое жало, которое помогает нам, потому что мы не хотим спать, мы хотим бодрствовать, мы хотим познавать Господа. И поэтому я вообще сегодня опять не собиралась ничего записывать, но я как слышу вот этот вот, как Господь, Он просто говорит: проснитесь, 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 друзья, время близко, время близко, время очень близко. Это не просто слова, поймите. Это не просто слова. И все то, что касается пробуждения, да, это все будет связано с очень тяжелыми обстоятельствами. Оно не придет вот так вот, дорогие, оно не придет, как многие его ждут. Оно не придет вот для того, чтобы поразвлечь нас, для того, чтобы повеселить нас. Придут тяжелые времена, придут гонения, и тогда придет пробуждение в церковь, вы понимаете это? И поэтому просто как этот стих. Иисус говорит, что Он стоит у двери и стучит. И если кто, это Он говорит, представляете, это послание к церкви, это послание к церкви. И Он церкви, Он не неверующим людям, Он церкви говорит: если кто услышит мой голос, потому что есть тысячи, есть сотни тысяч, есть миллионы, которые в церкви, но которые не слышат Его голос. И, дорогие, чтобы быть побеждающим, как написано в 3 стихе 21 стих, надо побеждать свою плоть, надо побеждать свою душу, надо побеждать свои какие-то похотения, дорогие. И, знаете, я никогда не хотела быть таким пророком, образно говоря, который несет плохие вести, но это неплохая весть. Это весть о том, что темнота будет становиться темнее, но свет будет светить еще больше. Это новость о том, что Господь близко, и Он грядет. Это радость для нас. Вы понимаете, что это радость для нас? А некоторые христиане настолько полюбили эту жизнь, что они не хотят отсюда уходить. И это тоже очень большой вопрос. И им как бы страшно, умереть, потому что они не знают Господа, они не знают Его голос, они не видят Его, не слышат Его. И это тоже очень большой вопрос, потому что Павел писал: как мне хочется умереть для того, чтобы оказаться с Ним, потому что то, что с Ним, это даже сравниться не может, друзья, это ни на капельку не может сравниться с тем, что ждет нас там. И поэтому, дорогие, я вот просто призываю очнуться. Проснитесь. Если кто спит, проснитесь и начните искать, сделайте смыслом своей жизни стать учеником Христа, не просто сидельщиком, да, отбывающим срок в церкви, для чего-то, непонятно для каких целей, а станьте просто учеником, просто научитесь слышать Господа, просто
посвятите этому время молитвам, постам, обязательно слову. Вот у меня, я не то что хвалюсь, но вот у меня Библия, ей всего 2 года, но она, блин, уже, знаете, как разваливается, вся исписанная, потому что я люблю слово, да, и я не боюсь как бы, ну, показаться, что я там возгордилась, потому что я знаю, что вполне возможно, я уже в каком-то видео говорила, будет такой момент, когда у нас не будет печатных Библий, и все, что у нас останется вот здесь, вот, то и будет нас сопровождать. Без изучения слова вы никогда не поймете эту полноту, эту картину, это о том, что вообще Господь делает. И поэтому, друзья, просто просыпайтесь. Кто спит, срочно просыпайтесь. Пусть вам будет это дискомфортно, пусть это будет вам неприятно, но это того стоит. Не всегда хождение в Боге, знаете, это какая-то вот малинка вкусная, да. Это иногда бывает и боль, иногда это бывает перебороть себя в каких-то вопросах, потому что я вот только сегодня читала Писание, и там написано, что эти плотские похоти, они воюют с нашей душой, и мы реально на войне. Мы сейчас здесь находимся на войне. И здесь будет как бы зависеть все то, как мы будем жить там с Господом. Поэтому это все очень важно. В общем, вот так вот. Друзья, просто будьте бдительны. Что слушаете, что говорите, как вы знаете Господа. И помните, что действительно важно только одно. Сейчас это вот последний маленький кусочек того, когда мы можем узнать этот голос Бога. Вот просто вцепитесь в это время, вот просто посвятите это время вот просто Богу. Даже не столько как служению, да, хотя служение важно, и я тоже служу, но самое важное сейчас, это даже жизненно необходимо, потому что, возможно, вы просто погибнете как христиане, если вы не будете этого уметь делать. Поэтому вот такое вот послание. Всем пока.